Oh! А да, спасибо большое. У вас песенка еще одна есть для представления? Нету. Одну делали. Скажите, пожалуйста, вы вот сегодня здесь на конкурсе цели, какую вы преследуете? Вы сегодня вышли на сцену для чего? Спеть. Просто спеть. Угу. Ну вам это удалось? Вы спели? Я вам сразу скажу, немножечко нечисто мы интонируем. А для того, чтобы участвовать в таком конкурсе, вы понимаете, задания будут дальше. Чем дальше, тем сложнее. Да. Вот, поэтому сегодня у нас тот формат, который э, предрасполагает из каждого от судей услышать вам слово свое. Я вам говорю нет. Mm -hmm. Спасибо. Ну, я думаю, Зайка, тебе есть к чему стремиться, поэтому мы еще тебя увидим в последующих наших конкурсах. Но от меня пока нет. Mm -hmm. Спасибо. Наташа, ну, два нет уже есть, поэтому э, mm -hmm. на сегодня все. Пока, до свидания. Хорошо, до новых встреч.